Спасибо за Сперва отвечу, что я сегодня первый раз в Украине. И хочу сказать, что она мне очень понравилась. Ну, я думаю, потом еще найду повод опять вернуться в Украину. Ну, я здесь вижу на картинах, что представлены разные национальности. Я скажу, что вот у нас тоже национальные меньшинства русские, курды ну мы русских молоками называли можно говорить, что они были корнями жители этого населенного пункта но они уехали в 1992 году уехали в Россию, там мало осталось но некоторые из них каждый год приходят к нам вот у нас с ними такие цепные отношения, что в этом году одного из них пересвоили почетного гражданина, чтобы они себя почувствовали как дома. А те, которые живут у нас, они живут как равномерные жители города Чамбарака. А я как глава администрации города особо внимание всегда уделяю, чтобы они могли сохранить свои национальные традиции. Вот я хочу также сказать спасибо этому проекту. Я думаю, что у нас тоже, наверное, встреча будет повторная. Мы рады за это.